Мне даже зам не имел доступа. Только те, кто в приказе три человека. Поэтому, Поэтому я, я не... и из... да. Вот вы, извините, но вы у нас неспростомный доказ. Да, да. Вы неспростомный доказ. Да. Поэтому я называю вот именно... Да лекарства. Вы понимаете, что мне лекарства только дали в пятницу, а в воскресенье меня отпустили. У меня хронические заболевания, мне лекарства дали только в пятницу. И ничего, что у меня носом шла кровь, когда меня три дня травили амфетамином. Три дня. Я вам клянусь, были агенты в камере, которые, которые э, готовили компот, я просто не знал я этой думаю, тюремной жизни. Не надо я просто говорю, я этого не знал. И на третий день у меня пошла просто ручьем кровь носом. Это гипертония, у меня еще и гипертония. То есть с какая, с какая была цель и задача, когда человек с больной гипертонии смерть? Да это смерть. Гипертония, это, гипертонический криз, это смерть. 180-200 давления. Это смерть. Знаешь, что гипертония, давая витамин 3 дня, ты не спишь. Ты просто не можешь спать. Физически. Потому что тебя постоянно, ты постоянно в возбужденном состоянии находишься. И когда, слава богу, что уже обратила Алиса на это внимание, да, начала писать жалобы, и мне сказали об этом, сказали, мы испугались за твою жизнь, что тебя просто уничтожат. Что агент тебя отравит. Это агент был у Боповский. О чем вы говорите, господа, как шулерами вы хотите ходить по судам, писать им какие-то заявления, рассказывать им о каких-то проведениях их аудитов, еще чего-то. Мы будем с ними в, законом, в рамках закона. Да они найдут тысячу причин у них. Из-за этого ру, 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 руководила высшей радость. Судебная висития. система. Была ИО Фактически судебная система. Она с людьми, судьей договорится. И нам на законных основаниях, с сегодняшними кодексами, с сегодняшней правовой системой, процессуально <свят> мы будем ходить сюда годы. Господа, не мне вам это рассказывать. Лета. Да. То есть я еще раз хочу вернуться к тому. Я лично готов взять на себя... Я не боюсь уже тюрьмы. Мне не страшно. Поймите, я уже там был. То есть... Я готов взять на себя ответственность. Вы можете что угодно говорить, что не надо там за нас брать ответственность. Я на себя готов. Витя, за давай конкретно говорить. За то, что Нужно провести досрочные э, <как> выборы национальной э, а Объявите Объявить и провести. И Вы, Вы, высказать недоверие, и на этом все. Никакого вайленса, да. никаких захватов, Абсолютно ничего. Верно. Вы правильно говорите. Аудит уже после того, как передача полномочий. Не будет документов, но мы будем знать, с кого спросить. Правда, то есть, куда пропали. Главное сейчас взять, мы можем счета, взять мы можем чтобы счета, адвокаты что сами выбрали, а не чтобы банковая назначала, кто у нас главный адвокат да. и мы кто у нас... всю историю. Мы не это не это, не по это не не займет больше не времени, не но мы это проверим все равно. Я я не единожды, да? я с этим спутал,